старик со старухой, и было у них всего-то богатство — козел да баран. Вот как-то козел и баран разобиделись на старика и старуху и ушли из дому. Козел и говорит: пойдем, брат баран, гулять в лес, волков пугать. Смотри, козел, как бы нас самих не испугали. Ничего, не бойся. Пошли. А ну-ка, брат баран, возьми эту волчью голову. Ой-ой-ой, заголосил баран, на что нам она? На что-нибудь да пригодится. Долго гуляли они по лесу. Я совсем озяб, говорит баран. А козел посмотрел по сторонам и видит, невдалеке кто-то костер разжег. Пошли, думают, погреемся. Смотрят, следы чьи-то. И попали друзья прямо к волкам в лапы. Баран испугался, весь дрожит, а козел вспомнил про волчью голову в сумке. Да как закричит: ну-ка, брат баран, давай ужин готовить из волчьей головы. И начал он тут перед волками своими победами хвастать. Испугались серые и убежали. Козел с бараном поужинали и отдыхать легли. Вдруг смотрят, волки назад идут.
Куда теперь денемся? Задрожал баран. И опять волки ни с чем остались. Гуляли по лесу козел и баран, повеселились и домой отправились. Никак волчищи и сюда добрались. А ну, разбойники, прочь отсюда! Здравствуй, бабушка! Здравствуй, дедушка! В лесу хорошо, а дома лучше. Постучится в дом беда, не заплачу никогда, а будет и беду, вокруг пальца обведу, вокруг пальца обведу, да, да будет и беду, вокруг пальца обведу, вокруг пальца обведу. Здравствуй, хозяин! На площади народ и танцует, и поет, угощаю всех друзей. Ну неси вино скорей, ну неси вино скорей. А что ж нынче за праздник-то, Петер-обманщик? Сегодня в полдень, гоп-ля-ля, я оседлаю короля. Да-да, и проеду на нем верхом через всю площадь. Ну я обманщик же, ты, Петер. Давай спорить, проеду, деньги назад. Ай, не проедешь, и тогда будешь моим слугой. Согласен, только у меня есть одна просьба. Если я сниму эту шляпу, ударю ею озимь и крикну «в расчете», ты громко отвечай «в расчете». Веселый обманщик пришел к нам опять. Мы с Петером нашим не будем скучать. Постучиться в дом беда, не заплачу никогда. Надо будет и беду, вокруг пальца обведу, вокруг пальца обведу. Он много на свете провел дураков. Дураков не любит богатый наш Петер таков. Таков! Все выпито до дна, а ну еще бурдюк вина! В расчете? А в расчете! Папа, волшебная шляпа! Волшебная шляпа! Волшебная шляпа! Волшебная шляпа! А теперь ты нам подашь
и с баранями гуляш. В расчете? В расчете. Крестьянин со шляпой, немедленно пройдите ко мне во дворец, повторяю. Крестьянин со шляпой, немедленно пройдите ко мне во дворец. Здравствуй, Петр, обманщик. Говоришь, и меня обмануть можешь, и обманешь не проживешь. И тебя, ваше величество. Но меня никто обмануть не может. А я вот всех обманываю. Потому и королем стал. Не обманешь, не проживешь. Ну давай, давай спорить. Кто кого обманет? Я обману, ты мне... свою шляпенку отдашь. Ты меня обманешь, 3 мешка золота получишь. Ну соглашайся, соглашайся лучше. А не то... Ладно, ладно, согласен. Только вот с золотом мешки для меня тишки. Вот если я тебя обману, лучше я... Я прокачусь на тебе верхом. Нет, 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 нет! Ну ладно. Ну, кто ударил? Я или кто-нибудь другой? Он, ваше величество. Я обманул, шляпа моя! Я обманул, шляпа моя! Папа, шляпа, папа, шляпа, папа, шляпа, папа, шляпа! Ну, Петр, обманщик, быть тебе моим слугой. Подожди, хозяин, до полудня еще... Целый час. В расчете? Я тебе покажу в расчете, бродяга! Я думаю, в расчете. Ты меня обманул! Обманул меня! Обманул, говоришь? Тогда выполняй наш уговор. Я парень веселый, и весел мой путь. Ой-ой-ой! Я смог самого короля обмануть. Обмануть! Постучиться в дом беда, не заплачу никогда. Надо будет и беду вокруг пальца обведу. Вокруг пальца обведу. Пожалуйста. А ну, хозяин, деньги гони, мне еще пригодятся они. Твоя взяла. В расчете. В расчете. Ху-ху-ху-ху.